Почему мы любим смотреть на огонь? Вы когда-нибудь думали об этом? Потому что это единственное движение, которое не повторяется. Вы можете смотреть часами, минутами, и вы никогда не увидите одно и то же пламя, одинаковое пламя. Мозг это чувствует, он узнает хаос, но не боится его, потому что контролирует расстояние. Ну, а еще огонь в древности всегда был признаком жизни, тепла, и на подсознании, когда мы его видим, мы успокаиваемся. У нас будет горячая еда, теплая постель, и у нас будет все в порядке.